Дека Kenwood KX1100. Очередное сервисное обслуживание. После того, как были заявлены дефекты скрип-протяжного механизма при воспроизведении, сейчас мы слушаем, отсутствует. Причина — сильный износ осей роликов и ролика, а также выработка смазки от длительной эксплуатации. Ролик подобран, качественный, заменен на новый. Оси заменены, смазка заменена, все обновлено, параметры отрегулированы механизма. Не работает вход для наушников, разъем и вход для наушников рабочие, а вот регулятор имеет обрыв контакта левого канала, порчу его где-то до середины, и, к сожалению, восстановить уже не получится. Где-то с середины только оба канала идут. Правый канал на запись Тюльпанов РК периодически теряет контакт. Это проверено тщательно, дефект отсутствует, не проявлен. И по поводу записи немного громче дописывает правый канал. Для этого существует такая штука, как регуляторы. Они должны быть изначально посередине. Дальше мы настраиваем по калибровке. Сначала уровень калибруем. Вот этими ручечками подгоняем под 0 дБ. Тут уже калибровочка настроена ровненько. Потом подмагничивание 0+1. И тогда у нас все хорошо. Аппарат будет хорошо писать. Он не на эту ленту был настроен, поэтому немножко разница по каналам. И теперь пишем, проверяем запись. Это лента, это вход. Проверяем запись. Лента. Диск. Лента. Диск. Благими намерениями. Не так будет ровно писать, если предварительно отрегулировать его правильно, как я сказал выше. Дека хороша тем, что у нее есть калибратор поканальный. Это очень прекрасно и великолепно. Диск, лента. Диск.
lesson fast and learn it well. This ain't no upwardly mobile freeway. Oh no, this is the road. This is the road. This is the road. Сейчас залью, послушаем, нужен ли кому-нибудь крыс Ри